Говорят, что антибактериальный гель для мытья посуды до скрипа действительно легко отмывает жир до скрипа. Проверим. Возьмем для этого сковородку, хорошенько вспеним губку средством и пройдемся по сковороде со всех сторон. Насухо вытрем и слушаем. Посуда действительно скрипит, теперь возьмем детскую посудку и подготовим ее для игры. Я в восторге от того, как этот гель пенится, и могу, кстати, им помыть руки. Он полностью антибактериальный и не сушит кожу моих рук. Гель прекрасно подходит для мытья овощей и фруктов, а также детских игрушек. Чтобы игра казалась правдоподобной, мы дадим ребенку этот гель и совершенно не будем переживать за появление раздражений или сухости на его руках. Однозначно рекомендуем до скрипа, артикул можете найти в описании.